Какая самая большая проблема в шее? Из-за чего с мышцами? Из-за того, что в шее очень много лимфоузлов. Основные лимфоузлы их показывал. Вот это процесс мастоидеус. И под ним лимфодеус, соответственно, как называется по латыни? Лимфодеус, мастоидеус. Мастоидеус, да? Потому что отросток мастоидальный, да? И под ним находится здесь лимфодеус акцепиталис. Акцепитан, да. Здесь лимфоузлы. Потом идет грудино-ключичная сосудина, стердоклеида, мастоидеус, и под ней тоже лимфоузлы все. И именно под мышцой они находятся, не над, под, там. И они часто бывают воспаленные, потому что постоянно косточка в машине открыта, туда все. И вот у нас основные лимфоузлы. Еще за ушами. За ушами под сосудинным отростком и под затылочной костью. По латыни затылочная кость ос акцепиталис. Вот поэтому лимфоузел по латыни как? Лимфодеус. И лимфодеус акцепиталис, лимфодеус мастоидалис. Оно по латыни легче запоминать даже, чем по-русски. Нащупали мы маленькое смещение в лоб, и здесь болезненность, да? И очень у многих людей вот эти мышцы, вот здесь, вот ременные мышцы шеи и головы, о которых мы только что говорили, и мускулис семиспиналис, они спазмированы. И самая главная мышца, которая самая часто спазмируется, она идет отсюда и к атланту. Мускулис леватор скапула, мышца, поднимающая лопатку. Почему? Мы, массажисты, работаем как? Ноги. Неправильно. Поднимают плечи, а плечо поднимает мускулис леватор скапула. Она крепится к боковым массам атланта и вот сюда, к краю, к медиальному краю верхнего ости лопатки. Вот. То есть это латеральный край лопатки, да, а это медиальный. Вот она вот сюда крепится, это мышца. Это самая важная мышца, которая защищает атлант. Они, кстати, умалчивают практически во всех учебниках анатомии. Анатомия Акланда, он говорит про все мышцы, про эту мышцу как-то раз и так съехал и ничего не сказал. Мы это разбирали в России. И я прямо в учебниках показывал. Изучают все мышцы, семиспиналис, лестничный, раз, про леватор скапула. Сказали, что есть, но где прикрепление, понимаешь? Они почему-то во многих учебниках просто, в некоторых даже есть, я специально дома где-то конспектировал в учебниках, ни слова нет. Почему? Потому что это как раз та мышца, которая отвечает за атлант. Если она будет воспаленная, атлант будет смещаться. Она прикрепляется к боковым массам, вот, к отросткам, боковым. И очень легко она раз его потянула, сместила. А тема атланта засекречена, и, естественно, самая главная мышца тоже засекречена. Ее расслабить очень тяжело, и она постоянно напрягается. Сумки так носим, картошку так чистим, руль так, понимаешь? Работаем. Вот. И вот когда я работаю с этой мышцой, я очень, вот здесь я люблю использовать масло, когда мне надо расслабить шейные мышцы, и эту мышцу вот так ложим, наносим много-много масла, и я наношу вот сюда ложим, чтобы вы даже руки не отрывали. Вот тут оно плавно, понимаете? И оно будет вам вот сейчас стекать. Поняли? Вот я уже сюда нанес. Я делаю разогревающее движение, налил много масла и все. Можно потереть, можно погладить, поглаживающее, растирающее, пиление вот здесь сделать. Наша задача вот эти боковые мышцы и подзатылочные. Все. 30-40 час мы этого делаем. Серьезно? Да. Один пациент у меня был в Пензе, 2 часа у него был массаж. Это мышцы расслабились и смотрели. Аж пустила, да. Правильно. И самое лучшее вот это движение. Кайфово. Она идет, смотрите, что от затылка, от буйной линии я прорабатываю буйную связку и, естественно, все мышцы. Это и трапеция верхняя, и семиспиналис, и ременная мышца головы, и шеи, и
все шинили. А когда возвращаюсь, смотрите, я веду по стерноклейдермастоидеус, захватываю мышцы скапула, и полностью я это дело прорабатываю. Большой палец у меня делает такое движение. И это упражнение я делаю не 4, не 8, не 12 раз, как многие массажисты во всех лечебных заведениях. 4 раза тут, 4 раза тут, 4 в результате все на здоровье. На человека, вот он и Час ложу и работаю. Целый час там можно пошел. Да. Вот. Человек лежит удобно, расслабленно. Вот здесь он даже может поспать. И я буду делать, пока вот это мягко не станет. Вот. Вот он. С первого сеанса можно сразу добиться мягкости. То есть достоять до тех пор, пока он тесно не превратится. Все, я понял. Да, если у тебя есть этот час, у пациента есть час. И час мы массируем. На одном месте вот это движение. И много массы, естественно, чтобы не натереть. Потому что завтра мы могли что-то. Смотрите, я корпусом подаю. Руки я бедрами я кидаю. Спорт это взяли. А вот право? Корпус. Сейчас мы будем учиться корпусом работать. Можно также самосидие, но сидеть неудобно. Мышцы надо напрягать, чтобы держать сидя на стуле. Самое лучшее будет. Все, у него все мышцы, он просто лежит, руки расслабленно висят. Можно туда положить, можно, чтобы вести легко, и мы вот так вот работаем. Если масло вам будет заканчивать, сюда подгребаем. То есть не прекращая эту зону, мы взяли и работаем. Понимаешь? Пошла слабенькая сейчас гиперемия, она будет улучшаться до состояния красного помидора. И это хорошо. И прорабатываем. Вот оно все. Очень жесткие мышцы. Мы нашли у одного английского писателя статью американского, вернее, про секретные техники контроля человека над разумом. Написал книгу. И эти техники еще были известны с Древнего Китая, потом их захватили масоны, держали секрет. Это техники, которые касались расслабления подзатылочных мышц, которые отвечают за состояние глаза. Мы ее переводили год, там очень много, и выкладывали частями на сайте, ходите, читают. Еще древние китайцы уделяли большое внимание проработке вот этих подзатылочных мышц, выемные связки, подзатылочные ямки. Вот. Это ямка. Вот. А вот этот наш ровник ромбиком прорабатывается. И вот так, тоже долго. Минут 5-10 на одном месте трем. Это перистальный массаж. Прямо воздействуем на надкосница имеет нервы сосуды. Мы закрываем, запускаем туда кровоток, улучшается у нее трофика, питание и проходит воспалительный процесс. Это что касается горбика этого. Понимаете? Ну, лучше разбираться сейчас. Я все время вот так буду тратить на расслабление. Что, деревянная шея? Всех она Помню, не работает. Нет, Мы боимся упасть. Просто вот этот мужчина, который пошел на счет, еще грыж. Ты видел? Я удержу. И все мышцы. Мягкие. 170 массажей. Да, ровно, просто ровно опускайтесь на 107. грудь, не бойтесь. Ножки Прекрасно. расслабляйте, ножки. А в шее Чешок пойдем втроем. 5 грыж. С23, С34, С45, С5, С6, 4 миллиметра, а С6, С7, Да, 5 у меня это миллиметров. вообще капитальная проблема. Я говорю, голова болит, она погодит. Что беспокоиться? А зрение ничего. Ходящий тут. Тут две линейные ноги, тут у тебя переломано. Тут 2 грыжи, там 3 грыжи, в шее. А он парашюта упал, и разбил. Ничего Ну, не разбился, там его собрали неправильно. 170 массажей, уже ничего не болит. Месяц в Индии, месяц в Таиланде, и месяц в России. Вот именно по свете.
Но он пошел, сделал диагностику, ему говорят, парень на операцию. Всё. У него шея 5 грыж. 5 миллиметров это операбельная грыжа. Любой врач скажет, там даже отправить нельзя. И он приходит с этими грыжами ко мне в Москве. Я вот снимки у него попрошу и эпикриз. Я ему ставлю отмазу двойную. Все. В грудном тут чуть-чуть сорвал. Даже там, где гемангиома и 2 контузионных правил по ходочке. План поставил. С грыжами 5 миллиметров спокойно работаем. Шея, если мышцы мягкие. Если мышцы жесткие, там надо бояться. Если деревянные. Да, так что некоторые говорят, врачи, что если человек грыжи, массаж запрещено. Вот он человек. Все шейные позвонки грыжи. И не какие-то 3-2 миллиметра, 4-5. И 170 массажей. И вы видели эти мышцы. Ну, Можно делать массаж, ребята. И нужно. крутить ничего Это нельзя. специально говорят, что нельзя. Что ты на операцию собирал. На операцию собирал деньги. Да. Кто всю жизнь работал на такси? Ну, да, на таблетке. На коррекции. Вот, ребята, никаких операций, ничего. Хотя вы, если с любым врачом, вот он врач пишет, с любым врачом вы поговорите, вам скажут шея 5. Если бы одна грыжа 5, а так все 4 и одна 5. Это вообще кошмар. Стеноз позвоночного канала, все. Опционный подвывих у него было написано, все ему сделали, в Москве все определяли. Я вам эту ротацию убираю, я здоров. Человек грыжами сыпан, как больше. Пошел собирать порошок. А ничего не болит. Ничего не болит, никаких симптомов. Абсолютно здоровый. Приехал дальше с парашютом. Да. А мне говорят, смотрим, где есть блоки. Ну вот сейчас, кстати, у него один блок, я тут нащупал, на ком я это показывал сегодня. Что здесь C5, C6 блок, и, естественно, будет C2. На ком я сегодня это делал? То есть мы уже знаем, если здесь блок, здесь надо Параллельно, снять, и здесь... По-моему, на Крымчанине. Да. А, например. А он там отдыхает еще. Он получил свое счастье. Да, он кайфанул. Значит, нижние позвонки правятся при разгибании шеи. Открываем суставы посыпочные обязательно. И маленький преднатяжение, поворот. И раскрывается здесь сустав. Легче становится. Вот. Теперь, естественно, по практике уже знаю, что надо и C2 вот здесь поправить. C2, C3 сустав. Вот он. И вот он жесткий. Я чувствую здесь напряжение связок, наверное, все-таки, потому что жилы катаются под пальцами. C2 правится выше головы, где-то вот так вот. То есть средние позвонки. И тоже раскрывается. C3, C4 правится там, Да. C5 там можно, C2 под таким углом. Но я не правлю ровно, я раскрою его, чтобы, если есть грыжа, не задавить ее еще больше. Потому что если править так, и есть грыжа, мы ее можем задавить, и она будет прогрессировать, провоцируем развитие. А если открыть сустав, то мы не давим Да, на диск, я понял. и он не зажат. То есть диск раскрыли. Раскрыли два позвонка, отодвинули, диск не зажат. И чуть подняли голову через подбородок. А если не щелкнуло? Ничего страшного. Мышцу потянул. Мы главное проверяем, чтобы у нас мышца расслабила. Ищем дальше. Почему? Может быть жестко. Здесь, да? Тоже ниже. C3. Будем работать шея. Это ж как ты когда делаешь деталь какую-то, она ж не сразу вылепилась, да? Как скульптор лепит. Или как художник рисует картину, у него сначала наброски там, сям. Думаешь, нифига не получится, да, посмотрел. Бац, получилась у него картина. То же самое работа с шеей. С этой стороны заскакивала, не попала. Это C2?
Нет, это уже атлант. Он уже сильно поднял. Атлант с черепом. Вот шея у всех проблема. И стоит научиться работать шеей, когда шея расслабится и нижние позвонки будут даже сами вставать от зарядки, потому что основа зажим здесь идет. Здесь же все нервы, здесь сосуды все. Смотрите, и сонная артерия, и еремная вена, артерия вертебралис, да, задняя паравертебральная артерия. Здесь нет, малый и большой подзатылочный, ну все тут, понимаете, все корешки от корешковой выхода, С0, С8 сегментов. То есть все здесь. Тут настолько развита неврологическая сосудистая структура, плюс еще мышцы, плюс связки. И работать и работать. И когда вы шеей поработали хорошо, человек сам расслабится, раскроется, ровно станет. Артроз между атлантом может быть и аксисом, черепом. И почему? Потому что диска-то нет. Трение напрямую. Если он зажат, и еще есть декомпрессия, удар был по голове, от маршрутки ты стукнулся, то атлант может тупо тереться при поворотах на аксисе и будет натираться друг об друга, развивать артроз. Диска нету. А везде есть диски. Поэтому развитие артроза у атланта самое частое распространенное заболевание, даже у детей. Я вот сейчас нашел статью каких-то русских ученых, и они статус защитили вот именно по артрозу деток, со снимками, со всем. И они пришли к выводу, когда лечили острую кривошею, что у детей бывает острая кривошея из-за подвывиха атланта в 20% случаев. А 80% случаев это унковертебральный клинч. Слышал про такое? 80% случаев при детской острой кривошее это унковертебральный клинч. Они когда делали МРТ, это была функциональная находка. Они увидели сильное свечение клиновидное между двумя позвонками, как входит какая-то структура туда и не дает голове быть ровно. Между двумя позвонками, как колышек, клин деревянный засовывают, в результате ребенок так и не может выровнять, этот клин ему мешает. И вот они нашли, описали, вот я нашел в интернете недавно эту статью, прочитал ее, очень интересно, но еще не все, она очень большая, защитили диссертацию, работу, все. И это надо все знать, если ты будешь лечить атлант. Ты должен знать, что такое ротационный, что такое унковертебральный клинч, что такое кривошея, чем она вызвана, что такое АРП и чем он вызван. Потому что атланта, аксиальный ротационный подвывих, это не диагноз, это симптом, а диагноз кривошея. Понимаешь? Это все надо знать, все структуры, все. Как сказал Серега, я говорю, каждый день читаю. Интернет есть, едешь в маршрутке, мобильный читаешь. Да. 6 часов ехал, садился. Сколько времени на обучение? 6 часов. А еще как нам 2 пересадочки. А если еще книги нашел, наушники включил и сиди слушай. Аудиокниги всякие. Сейчас 21 век, да. Так надо учиться. Артроз лечится траумель и зарядка. Мазок траумель хорошо убирает. Гомеопатия. Хилевская. ЦЛТ, есть корень траумель. Очень хорошо. За 3-4 месяца у мужиков по 55 лет находила именно атланта. Вот приходил, мне то же самое твердое, еще такая гуля была. Уже насобиралась. Да, я подправил, гуля все равно остается, но это артроз. Я пошел сделал с ним сильнейший артроз, аж такое пятно светится. Ну что делать? Я говорю, Маша делает зарядки. Приходит через 3 месяца. Артроз ушел, и я поставил атлант. Артроз никогда в жизни не даст поставить атлант, если большой. Ага. Но это же как навоз на кости, такой воспалительный процесс большой. Даже суставы изменили свою конкурентную поверхность, изменена, она неровная, понимаешь? Если острость большой артроз, она не гладкая, она уже корявенькая, все это дистрофическое изменение. Надо вылечить артроз, потом ставить атлант. На твои вопросы, как ставить атлант, постоянно спрашивают. Много вариантов. Если есть артроз сильный, ты уже его не поставишь. Надо вылечить артроз. Понял? Вот. И за один семинар я все это не расскажу. Вы видите, я постоянно говорю, и все новое. Понимаешь?
Этой темой можно заниматься всю жизнь. Как любой врач работает, 30 лет он занимается, к примеру, ухом, он постоянно что-то новое находит. И чем больше его опыт, если он ездит на конференции, семинары, общается с коллегами, да, он все больше и больше узнает, и все, ну правильно, я говорю, квалификацию повышает. Одним ты занимаешься, я буду заниматься всю жизнь сапфаном. Все. Кто-то будет поясниться, да, но я решил шею, потому что нельзя разорваться, понимаете, ребят. Практика, опыт, знания. Нет, мне просто покажи. Руки за голову. как бы, вот, да, вот это стандартное положение. Дальше я буду исходить из него. Ну, это грудное дело. Разблокируем. Вот. Держите ноги. У нас сильный. Чтобы не убежал. Я не там. Хорошо. Не То есть- дойдут, дохожу до молочной Вставай на ножки. То есть руки за голову. Не факт, что он у него в блоке, но просто проверим. То есть он без сильного держания, локти вместе еще. У нас уже опущу. Ну, вообще легко было. То есть тут сильно не было. Нормально? Да. Спасибо большое. Во благо. Так. ФРС, имплифорс, ему такой сделают, и он работает с D3. Его задача брать эти симптомы. D3 мобилизировал, поставил на место, потом сделали контрольные снимки, все жало кит у пациента, он ушел. Понимаешь? Все. Комплексного лечения нет. А в кастопрасе мы должны, в принципе, все тело проработать. Вот. И поясничку, и шею, понимаешь? И ты, когда с человеком работаешь, ты вот с ним танцуешь на столе, на полу, стоя, понимаешь? Крутишь так, крутишь сяк. И основываясь на своих чувствах, ты чувствуешь, что тут застряло. И ты пробуешь сделать, пытаешься, понимаешь? Там, набираешься опыта. Если опыта мало, не дергай сильно, резко, не надо. Легенько, потяни за ухо, посмотри реакцию. Болевой порог проверь, понимаешь? Если болевой порог высокий, человек может сознание потерять, понимаешь? Вот. И мы танцуем с человеком, как любой танец, на льду, как любое приемы айкидо. Иди сюда, держи меня за руку. Крепкий бугай, держи крепкий. Если ты хочешь вырваться, пока будешь вырываться, он тебя той рукой наваляет или ногой, да? А айкидо, она очень мягкая. Раз, я ушел, я его вообще не трогаю. Понимаешь, он сам хочет. Понимаешь? Все должно быть мягко. Каратисты или какие-то не будут дергаться. Вот это не кастопрассы, вот это вот костоломство, вот это резкое дергание. Кастопрассы это искусство, оно должно быть мягко. Понимаешь? Когда надо применить жесткость, мы же сегодня уже утром обсуждали, да? Мы идем мягким путем. Ага, не получается, да? И мы с Виталиком поработали чуть жестче. Потом я сказал, ему хватит жесткости, почему? Потому что на данный момент оно ничего не принесет. Мы достигли максимальной амплитуды прогиба позвоночника вот на данный момент. Потом он будет заниматься, мы эту амплитуду увеличим, тогда сделаем прием более серьезно, более глубже. Знаешь? И ты вот эту амплитуду должен прочувствовать, когда останется. Ни в одном учебнике, и не мануальной терапии, и неврологии, или какой-то ортопедии не написано, где этот предел у каждого конкретного случая. Правда я говорю? В каком учебнике написано? У Виталика предел такой-то давление. Что ему надо весило 7 килограмм, тебе 8 или нет 20. Да? Все индивидуально. И это только практика, ты прочувствуешь. Ну, другого нет способа. Ну как? Чувствовать и диалог. Диалог, как я говорил, я уже не помню, вчера или сегодня, постоянный диалог. Уважаемый пациент, что ты, как себя чувствуешь? Спроси, заботься о нем. Вот. Работай, как будто это твоя жена, понимаешь? Как будто это твой ребенок. Ты же не будешь своего ребенка калечить, да? И ты человека расспрашиваешь, и вместе вы танцуете этот танец, вы пишете картину его правильного тела. Грыжа, не грыжа вас не будет беспокоить.